уже не первый год занимаюсь спортом. В тренажерном зале время провожу с комфортом. Считай меня упертым, считай меня упрямым. Спортсмены по жизни часто залетают в ямы. Алкоголь к черту, никотин к черту. Я год своей жизни посвятил спорту. Вместо штанов предпочитаю шорты. Многие считают меня слишком упертым. Всем спортсменам, а также спортсменкам музыка спортивного и жесткого оттенка. Неважно, кто ты, футболист или качок, главное, что не торчок. Сейчас я расскажу вам, как закалялись мужики, как маленькие хлюпики становятся мужчинами с накачанными бицепсами и спинами. Скажи мне, что круче может быть? Потом на турники мы есть настоящие русские мужики. Ага. Противник слаб, ты непобедим. Твой статус сила, его статус никотин. Думай головой, решай руками. Если ты со мной един, со всеми нами. Welcome to hell, добро пожаловать в ад. Скользит турник, зато крепнет твой хват. Крепко сожму в своих руках и не отпущу. Ты сам можешь сделать себя сильным. Спорт не заставляет тебя напрягать извилины. Каждый новый выступ на твоем теле будет приближать тебя к твоей цели. Не создавай границ, и их не будет. Просто верь в себя и пробивайся в люди. Выбор за тобой, спорт и... Я не футболист, не бью поворотом. Предпочитаю делать подъем с переворотом. Я рад, что ты от дома недалеко. Мой турник, ко-ко-ко. В этой жизни нужен только ты. Мой турник. Никогда особо спортом я не увлекался. Во дворе на турничках чуть не обосрался. Потянулся раз, заболели руки. Потянулся два, потянулись суки. На руках мозоли, но не от анонизма. Выжимаю максимум теперь от организма. Штуки сутся кипятком, я воняю потом. Слух запомни, России нужен твой здоровый дух. Давай будем стараться, активно заниматься, и тогда весь мир начнет с нами считаться.